Мурманск. 21 число. Остановка Океан, как обычно. Пробки у нас же. Там ямы жесткие. Ну, лет 15 уже, наверное, убирают яму. В лужи закатывают. Не пойму, вот что вот это вот что такое. Что за звук, я не пойму. Едешь, коробка дребезжит. Может, кто знает, сталкивался, подскажите, как это заглушить это. Шумку-то я буду делать, вибрацию буду делать. Но вот этот рычаг ходит, стучит.